Всем привет! Сегодня с вами я. Сегодня к нашим глазам придет новая штуковина, скорее телек. dvd плеер Супра. Супра неизвестная фирма, но я вам скажу. Эта фирма делает в основном э -э технологии для кухни и для ну, телевизора, DVD, DVD но вот это они начали недавно выпускать. Экран 9, вот видите, 9, диагональ 9 отсюда до сюда дюймов. Что еще? Черный цвет. Экран светодиодный. Крист жидкокристаллический. Ну, джойстик обычный, вот самый простой такой. Что еще у нас? Кнопки для джойстик. Экран поворачивается. Самая выгодная штуковина. Очень удобно в машине. Вот так складывается. Можешь смотреть. Чтобы открыть фильм, просто отгинается экран. Открываешь. Вот, вот так вот. Оп, видите? Вставляешь. И закрываешь. Так, стоит этот, эта моделька недорого, всего лишь три с половиной тысячи. Эта цена самая выгодная для DVD-плееров с экранами. Что еще у нас? Все написано по-русски. Портативный DVD проигрыватель. Напряжение питания 12 вольт. Номинальная мощность 10 А теперь посмотрим, что в нем внутри. Так. Кнопка включения. Вот. Супра и дракошка такой вот. Своеобразно нарисован. Что в нем есть? Смотрите, заходим в моуде. Видите, есть ТВ своеобразный и, и вот, диск и ТВ. Значит, мы можем, можем смотреть телевизор. Но для этого нужен ТВ-тюнер. ТВ-тюнер э, в другой комнате, э, но вы поймете, что это такое, конечно же. Ну, супром. Что еще в нем есть? Ну, вот такой вот своеобразный конечно, пачкается, но это вообще качество у нее идет хорошее. Такие подкладочки здесь, чтобы не терся обо что. И, что у нас? Dolby Digital звук у нас, DVD видео MP3, TV Tuner и USB. Комплект у него большой. Человек хватит. С вами была Опять же, я показывал модель супра. До свидания.